Привет! И сегодня я решила снять тек зимний тег. И мой тег будет состоять из 10 вопросов. Я буду смотреть по бумажке. И первый вопрос. Любимый зимний напиток. Я даже не знаю. Я, в принципе, люблю все напитки, но, наверное, больше я предпочту... Или отнесу свое предпочтение чаю. Да, чаю. Uh, как я или наша семья нажимаем елку. Вообще моя мама, так скажем, uh, работник. Не знаю, как сказать. То есть, ее часто нету дома, или например, сейчас нету дома. Целыми днями ей редко выдаются выходные, то есть у нее график немного другой. Uh, и чаще всего, что я наряжаю елку одна. Это очень печально, но все же таки, ну папа мне помогает, то есть, когда я просыпаюсь рано утром, не рано, ну часов десять, зимой, то есть, число двадцать седьмого, когда чуть-чуть остается до нового года, я бегаю по всему дому и говорю, давай быстрее, папа, елку, ну то есть, У нас искусственная елка, он то есть, все мне приносит, я собираю елку, ставлю ее и наряжаю ее тоже. Наша елка очень такая же пышная и немного похожа. любимый новогодний фильм это будет, наверное, два фильма. Я люблю фильм Один дома. Все части, все мне очень нравятся. Больше мне нравится, я не знаю, как его зовут, это актера. Мальчик, у него такие беленькие волосы. Обожаю просто этот фильм один дома и мне нравится фильм "Елки" такой русский фильм такой современный я не знаю как сказать я смотрела две части ну да по-моему две части "Елок" "Елки" и очень мне нравится этот фильм за что я люблю Новый год я даже не знаю ну Новый год это как-то чистый лист в жизни, то есть ты можешь что-то забыть, что было в прошлом году, начать все сначала, то есть... Ну как начать все сначала? Слегка, наверное, поменять что-то в себе. А если праздник, то, честно, я не знаю, за что я люблю. У меня даже нет такого стремления, если все хотят Новый год, то я не хочу Новый год. Будет он, не будет, он у меня не на... Я делаю отчет до Нового года, но даже не из-за праздника, а делаю этот отчет, что вот остается чуть-чуть дней, и ты живешь еще в 2013, а потом проснешься, и ты будешь в 2014. -м. Это, как то не знаю. <кхм> я особо, ну, не стремлюсь к Новому году. За что я люблю зиму? Ну, вообще, Зиму я люблю за, наверное, три понятия, или три, как сказать, ну, три понятия, для меня будет три понятия. Я люблю снег, первое, я люблю, что еще я люблю, я люблю зимние каникулы, это просто божественно, две недели, и я люблю подготовка к Новому году, то есть наряжаем э, елку, украшаем дом, то есть, ну, не сам Новый год, а вот подготовка к нему а, любимая зимняя одежда я не знаю даже пос поскольку я хожу в школу там нельзя у нас одевать то есть одежду например как я сейчас платье туда нельзя там только форма школьная но я предпочитаю колготки естественно джинсы какую-нибудь кофточку свитер может быть а, Уги, куда без них, шапочку своим планом и куртку. Перчатки еще. А, что люблю делать зимой? Зимой, наверное... Ну, не знаю, что я люблю делать зимой. Ну, вообще, я люблю зимой гулять. Вообще, очень. Кататься по этому льду, падать, смеяться с друзьями. Даже иногда зимой в том году я гуляла одна никто не хотел не в обиду никому конечно но я гулял ходила сама М -м хочешь новый год я уже наверное ответила на этот вопрос нет чуть чуть чуть, -чуть я хочу там фирмик ну, честно я не знаю у меня нет такого стремления что хотите новый год все просто извините за выражение писать кипятком мы хотим Новый год, тыры -пыры. У меня нет такого, ну хотите, хотите, а я не хочу. То есть у меня нет, было у меня такое в прошлых годах, что хочу в Новый год. У меня сейчас, знаете, как у взрослых, я думаю, они хотят, но им как бы так, ну будет он или не будет его. За что не люблю зиму. Не люблю я зиму за свои руки может, когда начинается зима, у меня сохнут пальцы, вы могли это уже видеть, заметить в видео, что так сижу и так вот их об тру, потому что они сухие, на таких катышках, и я слегка губы влажные, я так провожу, и все нормально. А, что пошло в лучшую сторону с наступлением зимы наверное с наступлением зимы пошло в лучшую сторону я сблизилась со своими друзьями то есть ну я да как бы с ним близка была но сблизилась я с ними да. когда идет домой можно повляться то есть я лучше начала со всеми общаться я даже не знаю ну, в принципе все пошло в лучшую сторону когда пришла зима одевать теплую одежду, те же самые каникулы. И, наверное, это все. Это был весь мой тег, состоящий из 10 вопросов. Всем спасибо и ждите моего видео с покупками. Я, их, я его уже сняла, мне осталось его только выложить. Я вас люблю.